Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Сегодня вашему вниманию хочу предложить рецепт вкусных московских плюшек. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Они получаются очень пышные, мягкие, нежные и ароматные. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне. 500 миллилитров теплого молока отправляем в миску. Сюда же добавляем 150 грамм сахара. Также добавляем 10 грамм сухих дрожжей, ванильного сахара где-то грамм 4-5. Все хорошо смешиваем. Мы сейчас проверим наши дрожжи. Вот так, чтобы немножко сахар разошелся. И гранулы дрожжей растворились. Буквально 10-15 минут под крышечкой постоит наша жидкость. Должна образоваться пышная пенка. И посмотрите, какая у нас тут красивая пенка. Это говорит о том, что дрожжи наши великолепны. Можно продолжать дальше замешивать тесто. Сюда же добавляю 3 яйца и желтки и белки вместе. Масло растительное 100 мл. Можете поделить 50 грамм сливочного масла, 50 грамм растительного. Все смешиваем. Пол чайной ложки соли для вкуса. И сейчас потихоньку добавляем муку. Муки я отвесила 1 килограмм. Мука пшеничная, высшего сорта. Всю сразу не добавляем. Добавляем постепенно. А нужно замесить мягкое тесто. Все хорошо смешиваем. Нам тесто нужно вымешивать хотя бы минут 7-10. Немного подпыляем мукой и выкладываем тесто. Плюшек получится у нас очень много. Это любимые булочки, которые мы с мамой очень часто готовили. Практически каждые выходные. Точное количество ингредиентов под видео в описании обязательно укажу. Муку я не тороплюсь добавлять, тесто прилипает. Немножко повымешиваю и потом уже будет видно. Посмотрите, какое тесто. Но оно еще липнет. Муку уже не добавляем. То есть осталось у меня 65 грамм с 1 килограмма муки. Немного растительного масла на руки. И собираем в комочек тесто. Если есть необходимость, помогаем шпателем. Очень удобно пластиковым шпателем вот так. Собираем тесто в комочек. Посмотрите, какое тесто красивое. Оно и мягкое, и нежное, и в то же время держит форму. Наше тесто готово немного растительного масла лицевой частью вниз. Тесто расстоится, прилипать не будет. Растаиваться тесто будет полтора часа. Каждые 30 минут делаем обминку. Выпускаем углекислый газ, чтобы была лучшая ферментация и больше было пузырей в тесте. При комнатной температуре отправляем на расстойку. Посмотрите, какое тесто великолепное. Выкладываем его. У меня получилось 20 шариков по 88 грамм. И сейчас каждый кусочек скатываем в шар. Вот так. Готовые шарики перекладываем на поднос. Накрываем пленочкой, полотенцем и дадим отдохнуть нашему тесту минут 20. Готовим начинку, добавляем 2 столовые ложки сахара, 2 столовые ложки тростникового сахара и одну столовую ложку корицы. Все хорошо смешиваем. Так, у нас вот такая начинка готова. А также я буду готовить с орехами. И орехи посыпать еще и сахаром, чтобы было сладко. Булочки расстоялись. И сейчас оставляем их под пленочкой и берем необходимое количество. Подпыляем мукой и раскатываем сочень. Особо тесто не мучаем, чтобы оно потом хорошо поднималось. Я переверну вот так. И сейчас растопленное сливочное масло. Насыпаем начинку и распределяем. Сворачиваем, защипываем края хорошенько. Шов должен быть в серединке. Обязательно нож нужно опускать в муку, и делаем резкий надрезик. И посмотрите, какая у нас тут красота. Вот такое сердечко. И снова. Можно делить на три части. Вот такая красивая плюшка получается. Посмотрите. Булочки сформированы, я их отправляю на поднос, и перед выпеканием они должны еще расстояться минут 15-20 до увеличения в разы. И вот посмотрите, как они увеличились, и сейчас мы их будем смазывать молоком желтком. Здесь смесь 1 чайная ложка и 1 желток. Все смазываем деликатно, так, чтобы булочки не примялись. Вы можете сверху посыпать их кунжутом, можете миндальными лепестками. Я буду посыпать кунжутным семенем. Духовка у меня уже хорошо разогрета, почти минут 20 она разогревалась. Выпекать будем при 180 градусах 15-20 минут. Смотрите по особенностям вашей духовки и обязательно включаем вверх-низ. Наши булочки великолепно прожарились, вы даже не представляете, какой стоит аромат на кухне. Они очень легкие, невесомые, и пышные вот такие они и должны быть вы можете для более гламурного вида посыпать сверху сахарной пудрой либо украсить шоколадной глазурью как вам нравится итак дорогие друзья если вам понравилось мое видео ставьте лайк поддержите наш канал лайком делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях Пишите в комментариях, как получается у вас. Я вам буду очень признательна. Если вы еще не подписаны, обязательно подписывайтесь и не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до свидания, до новых встреч, друзья, на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Пока-пока!